Бури — это то, с чем никто из нас не хотел бы столкнуться. Некоторые из них достигают невероятной силы и сметают все на своем пути. Совсем недавно в Ирландии ураган Дорис вырвал с корнем гигантское 200-летнее дерево, настоящий раритет, который снимали в сериале «Игра престолов». Однако самым смертоносным ураганом считается Галвестонский, обрушившийся на Техас в 1900 году. Он мчался по планете со скоростью 214 км в час и унес жизни около 8000 человек. Но это лишь ласковое дуновение ветерка по сравнению с грандиозными бурями во Вселенной. Именно в такие адские места мы приглашаем сегодня космических путешественников. Тур будет экстремальным, так что придется воспользоваться самым прочным космическим кораблем. И держитесь крепче. Нас будет трясти, крутить, пинать, даже топить. Хотя, может, сила небесных бурь преувеличена? Трудно представить, что в космическом вакууме ветер может набрать ужасную силу. Разберемся в этом прямо сейчас. Но какие явления мы будем искать в небе? Только бури? Или еще обратим внимание на ураганы и штормы? Все они нас интересуют. Хотя бы потому, что термины обозначают одно и то же физическое явление, только отличное по силе. Его оценивают по-разному. В популярной шкале Бафорта бурей называется очень сильный ветер, который на скорости 25-28 метров в секунду ломает деревья, сносит самые большие здания. Он поднимает волны, которые топят корабли. При сильной буре значение ветра немного увеличивается, а при шторме и сильном шторме, наоборот, уменьшается. И, наконец, ветер, который дует быстрее 32 метров в секунду, характеризуется как ураган. Каждый год на Земле в среднем возникает 10 ураганов, но в 2015 году их было рекордное количество – аж 28. Почти половина всех земных ураганов каждый год накрывает Флориду. Жители штата привыкли к этому и зачастую не соблюдают всех правил эвакуации. Сложилась даже традиция оставаться дома и устраивать ураганные вечеринки. Перед ударом стихии друзья собираются вместе, запасаются вкусностями и пируют, пока за окном бушует шторм. Один местный супермаркет даже продает специальные торты для ураганных вечеринок. Повод для таких встреч возникает, когда ветер зарождается в результате неравномерного распределения атмосферного давления, вследствие непрерывного изменения давления во времени и пространстве. Скорость и направление его порывов также постоянно меняются. Но это на Земле. В космосе нет воздуха, и бури там совсем другие. В безвоздушном пространстве ветры возникают не так, как на нашей планете. Их разгоняют самые яркие объекты во Вселенной — звезды. Хотя светила кажутся нам стабильными и статичными, на самом деле они активные и непредсказуемые. Звезды испускают в космос потоки частиц, и если они набирают бешеную скорость, возникают штормы. Частицы вылетают наружу либо в результате критического давления в ядрах звезд из-за термоядерного синтеза, либо благодаря их магнитному полю. При этом ветры светил с малой и средней массой, таких как Солнце, обычно вызываются магнитными полями. Взаимодействие магнитных полей дает частицам во внешних слоях звезды достаточно энергии, чтобы преодолеть гравитацию. Этот процесс и генерирует звездные ветры, которые заставляют светила терять свою массу. Пример бури на солнцеподобных звездах привести легко. Конечно же, благодаря Солнцу. Считается, что выбросы частиц или стримеры исходят от больших ярких пятен в солнечной короне, корональных дыр. Солнечный ветер создается при расширении наружу целого пласта заряженных частиц или плазмы из короны светила, самого внешнего слоя его атмосферы. Плазма постоянно нагревается до такой степени, что гравитация Солнца перестает ее удерживать. Поток движется вдоль силовых линий магнитного поля звезды, которые простираются наружу. Когда наше светило раз в 27 дней делает оборот по орбите, то сворачивает линии магнитного поля над своими полярными областями. Образуется большая спираль, которая вращается как карусель, создавая постоянный поток ветра. Солнце находится на огромном расстоянии от Земли, равном почти 150 миллионам километров. И все равно после взрыва ионизированные частицы долетают до нас всего за 2-3 суток.
Большинство из них глобальное магнитное поле перенаправляет на полюса, только небольшое количество частиц проникает в атмосферу, испуская лучи при столкновении с молекулами газа. Но когда на Солнце начинаются очень мощные вспышки, заряженные частицы мчатся по космосу в 2 раза быстрее, чем обычно, и все превращается в настоящий кошмар. Тогда звезда выделяет гигантское количество энергии, равное 160 миллиардам мегатонн тротила. Потоки частиц с такой силой бомбардируют магнитное поле планеты, что пробивают его или значительно деформируют. Это вызывает геомагнитные бури, и самые сильные из них способны натворить на планете множество бед. Удары наносят большой вред здоровью метеозависимых людей, выводят из строя электричество и электронику. Солнечный зонд NASA Parker Solar Probe подлетает к светилу ближе любого космического корабля. Это значит, что он способен заметить корональные выбросы раньше других аппаратов. Данные зонда помогают ученым точнее отследить, где на Солнце рождается буря, и даже отчасти определить ее направление. Тем временем астрономы ищут звездные бури этого типа и на других желтых светилах. Модели показывают, что подобные явления должны существовать на звездах, однако зафиксировать их не удавалось. Наконец, международная исследовательская группа впервые напрямую смогла наблюдать звездные ветры, поднятые 3 светилами типа Солнца. Это 70 Змееносца, Эпсилон Эридана и 61 Лебедя. Ученые зарегистрировали рентгеновское излучение их астросфер, горячих плазменных пузырей, расположенных вокруг светил. Эти пузыри состоят из материала, который звездный ветер вынес в межзвездную среду. Исследователи оценили скорость потери массы 3 светилами в 9,6–66,5 раза быстрее Солнца. То есть эти звезды поднимают бури намного сильнее солнечных, что можно объяснить их невероятной магнитной активностью. У 3 желтых звезд, которые изучали астрономы, скорее всего, есть свои планеты. Им наверняка не очень комфортно находиться в такой штормовой среде. Бури заряженных частиц испаряют атмосферы планет в космос и, следовательно, приводят к потере ими массы. Правда, планеты теряют вес очень медленно и незаметно. Это невозможно заметить через час и даже через год. Однако в течение длительных геологических периодов подобные процессы становятся очевидны. По мнению астрономов, они способны менять судьбы небесных тел. Цветущая планета, которая имеет потенциал стать обитаемой из-за критической потери массы, может превратиться просто в большую безжизненную скалу. Но настоящие ураганы бушуют вокруг огромных массивных звезд. Некоторые бури набирают такую силу, что способны вынести в космос половину даже самой гигантской звезды. Наиболее сильными ветрами славятся звезды Вольфа-Райе. По многим параметрам эти светила считаются непревзойденными во Вселенной. Они самые массивные, горячие, яркие изо всех солнц. Температура фотосфер звезд Вольфа-Райе составляет в среднем 50 тысяч кельвинов, но может достигать и 210 тысяч градусов. Солнце, желтый карлик, прямо скажем, потерялось бы на фоне этих удивительных звезд. Хотя, наверное, скромные размеры в этом случае только на руку нашему светилу. Звезды Вольфа-Райе порождают самые быстрые ветры в космосе, которые с невероятной скоростью лишают их материи и укорачивают жизнь. Эти сверхмассивные звезды зачастую окруженные флуоресцирующими туманностями, крайне редки во Вселенной. В нашей галактике Млечный Путь их зафиксировано всего около 500. Наверное, это связано с очень короткой жизнью сверхгигантов, которая не превышает нескольких миллионов лет. Затем они взрываются сверхновыми и превращаются в нейтронные звезды или черные дыры. Хотя звезды Вольфа-Райе очень редкие, их легко найти в космосе, только надо знать места, где обычно проходят их яркие тусовки. Это регионы, которые отличаются повышенной концентрацией пыли и газа, нужной для формирования небесных тел. Иногда в таких скоплениях насчитываются десятки и сотни юных горячих голубых или бело-голубых сверхгигантов. Так, компактное звездное скопление R136 в туманности Тарантул
Настоящее общежитие юных гигантов. Там, в 163 световых годах от Земли, ведут яркую жизнь светила возрастом менее 2 миллионов лет. В центральной части скопления обитает сразу 12 звезд Вольфа-Райи. Но это не все. Еще 19 находятся в периферии скопления. Среди них мы увидим настоящего уникума, самую массивную и яркую из известных звезд Вселенной – R136A1. Астрономы еще не измерили силу ураганов, которые поднимают эти гиганты. Однако они подозревают, что более грандиозные бури трудно найти во Вселенной. Наиболее яркая звезда Млечного Пути, WR-25, создает вокруг себя не менее экстремальную среду. Она находится в центральной части туманности Киля в 7500 световых годах от Земли. Светимость этой звезды Вольфа-Райи составляет 6,3 миллиона солнечных. Колоссальное излучение монстра поднимает звездные бури, которые несутся со скоростью 3300 км за секунду. Для сравнения, солнечные ветры разгоняются всего лишь 400-800 км в секунду. На пути таких исполинов лучше не попадаться, особенно если они на стадии сверхновой. Грозят ли последствия подобной звездной катастрофы Земле? Пока в скором взрыве сверхновой подозревают WR-104, двойную звезду, расположенную в созвездии Стрельца на расстоянии около 8000 световых лет от Земли. Она состоит из массивных голубых светил, которые обращаются друг вокруг друга за 220 дней. К переходу на стадию сверхновой готовится главная звезда Вольфа-Райи. Ранее считалось, что поток гамма-излучения, выброшенный при катастрофе, способен достигнуть Земли. Но это предположение не подтвердилось. Взрыв произойдет в ближайшие несколько сотен тысяч лет, и до нас он не дотянется. Второе светило в системе – голубой сверхгигант. Оба компонента выбрасывают в космическое пространство горячее вещество и стремительно теряют массу. Частицы разгоняются до скорости 2000 км в секунду и поднимают вокруг себя ужасные бури. По мере вращения гигантов звездные ветры из газа и пыли переплетаются и, закручиваясь в спирали, образуют туманность Вольфа-Райи. И ни одно светило, казалось бы, не способно зарождать в космосе ураганы сильнее, чем эти гиганты. На самом деле у них есть соперники. Маленькие мертвые звезды, пульсары, которые как зомби не хотят тихо покоиться на небесных кладбищах. Они вращаются аномально быстро и поднимают грандиозные бури, их звездный ветер временами почти достигает скорости света. Возьмем, к примеру, систему PSR B1259-63/LS 2883, которая создала один из самых потрясающих блокбастеров во Вселенной. В нем участвуют двое актеров. Огромная голубая звезда в 10 раз массивнее Солнца и маленький пульсар. Однако именно мертвая звезда заправляет в этом сюжете. Она вращается вокруг гиганта с бешеной скоростью, совершает 20 оборотов за секунду. Пульсар поднимает вокруг себя гигантские цунами из частиц, которыми накрывает свою соседку. Эти порывы один за другим срывают внешние слои голубого гиганта, и со временем он рискует оказаться полностью раздетым. А пока из его материи в системе формируется плотное облако, что придает космической истории еще большую остроту. Примерно каждые 3,5 года пульсар проходит через это облако и с силой расширивает его сгустки по пространству. Звездный ураган, исходящий от пульсара, разгоняет эти комки до скорости самой быстрой ракеты. Но не превратится ли наш блокбастер в реалити-апокалипсис, если подобные снаряды долетят до Земли? Ученые из университета Джорджа Вашингтона говорят, что беспокоиться не стоит. Пульсар находится очень далеко, на расстоянии 7500 световых лет от Земли. Последние наблюдения обсерватории Чандра показали, что пульсар бомбардирует космос со скоростью в 15% от световой. Даже если его снаряды будут направлены прямо на Землю, то долетят через 50 миллионов лет. Ураганные ветры пульсаров и других звезд Вселенной особенно разгоняются на просторе, в слабо заселенных местах космоса, таких как туманности. Эти гигантские облака — не полный вакуум. В них есть газ.
хотя в ничтожных количествах. Если зачерпнуть чайной чашкой вещество из межзвездного пространства, то в ней окажется примерно 20 атомов водорода и 2 атома гелия. Приблизительно столько же в нашем воздухе содержится атомов кислорода и азота. Пространство в туманностях также перемешано с космической пылью, пронизано межзвездными магнитными полями и излучением. Когда звезды взбалтывают все это своими мощными ветрами, то наполняет туманности странными фантастическими структурами. Давайте посмотрим, что скрывается в глубинах этих живописных призрачных облаков. Только осторожно, бури там бывают невероятно сильными и опасными для любого объекта, который окажется на их пути. Туманность Вуаль в 2400 световых годах от нас – огромный участок светящейся плотной межзвездной среды. Чего только мы не увидим внутри него. Например, другие туманности, такие как ведьмина метла, щука, сеть. Так что Вуаль скорее смахивают на матрешку, только очень-очень большую. Весь этот гигантский облачный конгломерат образован после взрыва всего лишь одной сверхновой. Однако и до катастрофы огромная звезда, которая образовала туманность, поднимала вокруг себя сильные бури. Безумные порывы звездного ветра выдули большую полость в межзвездном газе. Когда ударная волна сверхновой столкнулась со стенками этой полости, то сформировала из них необычные структуры. Полость перерезают яркие нити из пыли и газа. Ее наполняют замысловатые узоры, которые один за другим появляются по мере понижения температуры после взрыва сверхновой. А туманность N44F обзавелась уникальным указателем собственных бурь. Она находится в комплексе эмиссионных туманностей N44 Большого Магелланового облака на расстоянии 160 тысяч световых лет от Земли. Туманность просто раздувает от немыслимых ураганов из частиц исключительно горячей звезды. Она очень яркая, но навсегда похоронена внутри холодного плотного облака. Звезда выбрасывает более чем в 100 миллионов раз больше массы в секунду. Эти частицы разгоняются до невероятной скорости около 7 миллионов километров в час. Звезда окружена газовой оболочкой, и когда ее ветер сталкивается с этим газом, разбрасывает его как снегоочиститель. В результате образуется пузырь, наполненный причудливыми структурами из газа и пыли. Но это еще не все сюрпризы, которые скрывает удивительная туманность. Внутренняя стенка ее газовой полости выслана несколькими столбами в виде пальцев высотой от 4 до 8 световых лет, которые состоят из холодных пыли и газа. Структура этих колонн похожа на знаменитые столпы творения в туманности Орла и в некоторых других туманностях. Пальцы созданы обжигающим ультрафиолетовым излучением центральной звезды. Подобно флюгеру, они указывают направление бурь. Туманность CRL-618 или Уэстбрук в созвездии Возничего ветры сделали еще более удивительной. Она состоит из 2 потрясающих лепестков газа. Их создал красный гигант, скрытый в центре туманности. Его светимость зашкаливает, превышая солнечную в 12200 раз. Гигант выбрасывает наружу собственную материю со скоростью до 200 км в секунду. Но так не должно быть, поскольку звезда уже прекратила ядерный синтез в своем ядре. Откуда подобный всплеск активности на поздней стадии жизни? Пока это точно неизвестно. Возможно, новый снимок телескопа Хаббл поможет разгадать ее секрет. А мы полюбуемся на сказочную красоту этой туманности, но только издалека. Приближаться к ней не стоит, иначе попадем в смертельный капкан. Туманность действует как яркие плотоядные цветы, которые приманивают насекомых и убивают их своим ядом. Уэстбрук тоже уничтожит незадачливого путешественника, который поведется на ее красу. Она просто пропитана токсинами. Нестабильные внешние слои звезды выделяют ядовитую смесь газов, включая угарный газ и цианистый водород. В галактиках тоже бушуют бури. Их влияние на космические объекты нельзя назвать однозначным. С одной стороны, ветры выносят газ в межгалактическую среду и тем самым замедляют звездообразование. С другой стороны, их порывы создают потрясающие космические структуры на своем пути.
Галактика NGC 4214 из созвездия Гончих Псов находится в 10 миллионах световых лет от нас. Хотя она и карликовая, но необычно богата звездами. В ней есть области горячих, рождающихся прямо на глазах светил, и скопления старых красных сверхгигантов. Все они наполняют галактику звездным ветром, который зачастую переходит в настоящие бури. Иногда эти ураганы достигают страшной силы и создают вокруг себя потрясающие структуры, способные поразить воображение даже бывалых путешественников. В оптическом и инфракрасном диапазоне мы увидим светящийся ионизированный водород, замысловатые пустоты, необычные завитки газа и пыли. Самой большой достопримечательностью NGC 4214 является центральная пустота, похожая на огромное сердце. Оно бьется благодаря скоплению массивных молодых звезд, которые разогреты до 50 тысяч градусов Цельсия. Их сильные ветра, переходящие в бури, выдувают все вещество из необычной полости, и в результате в ней не могут активно формироваться новые светила. Спиральная галактика ARP-220, в отличие от карликовой NGC 4214, по размерам настоящий монстр. Он находится на расстоянии 250 миллионов световых лет от Земли, в созвездии Змеи, освещает небесную тьму сильнее триллиона солнц. Млечный Путь по сравнению с ней просто тусклая свеча, светимостью около 10 миллиардов солнц. Сейчас эта огромная прожорливая спираль пытается отхватить себе в космосе еще кусок. Она постепенно поглощает меньшую галактику, с которой столкнулась около 700 миллионов лет назад. Это вызвало мощный взрыв звездообразования и невероятную бурю. Она украсила ARP-220 эффектными элементами в виде ярких нитей из газа и хвостов из цепочек молодых звезд. А недавно исследователи выделили целое скопление таких ярких и особо ветреных галактик. Их описали как сверхсветящиеся спирали. Они чаще всего бывают очень большими, диаметром до 500 тысяч световых лет. По сравнению с ними Млечный Путь просто младенец, поскольку диаметр нашей галактики составляет всего 87 400 световых лет. Масса сияющих в небе спиралей составляет 340 миллиардов солнечных. Они генерируют огромное количество ультрафиолетового и инфракрасного света. Считается, что эти галактики, как заведенные, штампуют звезды в 30 раз быстрее, чем Млечный Путь. Недавно астрономы заметили, что газ из таких галактик на огромной скорости уносится вверх и вниз далеко в космос. С помощью очень большого телескопа в Чили астрономы изучили сигнал от газа магния почти в 200 светящихся спиралях. Оказалось, что те из них, что особенно активно зажигают звезды, вызывают самые сильные и продолжительные звездные бури в своей среде. Ну и на закуску в нашем путешествии мы оставили черные дыры. Не только же им перекусывать звездами и целыми галактиками, затягивая их в свое нутро. Как раз с прожорливостью монстров связаны их неимоверные бури. Это вообще одно из любимых занятий дыр – мутить пространство. Они и сами в некотором смысле настоящие ураганы. Давайте сравним земной ураган Ян и черную дыру Млечного Пути Стрелец А со звездочкой. Не правда ли? Есть сходство. И тот, и другой объект имеет глаз бури. Оба вращаются вокруг своей оси. И, наконец, ураганы создают рябь в воздухе, а черные дыры в пространстве времени. Однако, по словам астрономов, на этом сходство заканчивается. Буря — физическая сущность, а что касается черных дыр, то это не обязательно так. Дыры в каком-то смысле можно назвать космическими бурями, но определение «космические водовороты», наверное, подходит больше. Вопреки распространенному представлению, в этих водоворотах исчезает не вся добыча черных дыр. Часть вещества из их аккреционных дисков выбрасывается в пространство в виде джетов или ветров. Ураганы, которые вызывают черные дыры, далеко не безопасные. Они, например, могут разрушать газовые облака, замедлять процессы звездообразования в туманностях. Однако, судя по последним исследованиям, такие бури в прошлом сыграли существенную роль в эволюции галактик. Используя очень большой телескоп, команда итальянских астрономов изучила 30 квазаров.
галактик с чрезвычайно активными черными дырами в центре. Они родились, когда возраст Вселенной составлял всего лишь от 500 миллионов до миллиарда лет. Ученые выяснили, что древние квазары являлись источником бешеных космических бурь. Скорость ветров достигала 17% от световой, что в 20 раз мощнее порывов в более поздних квазарах. По словам исследователей, на заре Вселенной черные дыры росли намного быстрее, чем их галактики-хозяева. А затем начал действовать какой-то ограничительный механизм, сделав синхронным увеличение дыр и их галактик. Ученые считают, что этим механизмом стали именно ураганные ветры. Их энергия была столь велика, что мешала аккреции материи на черные дыры и замедляла их стремительный рост. Этот процесс в меньшей степени продолжается до сих пор. Космические ураганы, которые поднимают звезды, галактики, черные дыры, конечно же, не проходят мимо планет. Некоторые из них буквально захлестывает ужасный поток заряженных частиц. Так, знаменитая планета Полтергейст вращается вокруг пульсара. А эти нейтронные звезды, как мы знаем, отличаются мощными звездными ветрами. И Полтергейст буквально тонет в ливне ионов, которые, вероятно, полностью стерилизуют планету. Правда, если небесное тело окружает плотная атмосфера, она гасит удары звездных ураганов. Но мы не будем останавливаться в подобных адских местах. Планеты больше интересны нам собственными ураганами, которые связаны с климатом небесных тел. Это сильно отличается от того, как все происходит на Земле. У нас атмосферные явления в значительной степени управляются водой, облаками, конденсацией и солнечным светом. В далеких мирах все происходит несколько иначе. Давайте побываем на планетах, где бушуют ужасные ураганы, и попробуем разобраться в причинах таких катаклизмов. Нам не нужно сразу же лететь в космические глубины. Самая топовая буря находится в Солнечной системе. Конечно же, это знаменитое большое красное пятно Юпитера. Суперураган, равного которому нет в нашем мире. Самые большие бури на Земле имеют более 1600 километров в поперечнике, а порывы ветра достигают скорости свыше 300 километров в час. Они способны одновременно охватить почти все штаты США к востоку от Техаса. Но эти монстры меркнут по сравнению с большим красным пятном диаметром 22 тысячи километров. Буря кружит на Юпитере с бешеной скоростью свыше 800 км в час. Впрочем, если посмотреть на снимки из космоса, эти природные явления на планетах выглядят практически одинаково. Сравните, например, фото большого красного пятна и земного урагана Ирма. Обе бури вращаются против часовой стрелки и смотрятся как водоворот облаков. Однако земные ураганы длятся максимум несколько дней, а на Юпитере – столетиями. Большое красное пятно астрономы обнаружили еще в 17 веке в южном полушарии, но позже оно как бы переехало на северную сторону. Это отчетливо видно при сравнении самых ранних изображений телескопов и последнего снимка Джеймса Уэбба. На Земле нет бурь, способных пересечь экватор. Как же такое стало возможным на Юпитере? Или это другое пятно? Тогда куда делось предыдущее? На все эти вопросы быстро нашелся ответ. Просто старые телескопы показывали перевернутое изображение из-за своих оптических особенностей. А вот другие загадки большого красного пятна оказались намного сложнее. Например, почему ураган длится рекордное для Солнечной системы время? Ученые высказали предположение, что всему виной оболочка Юпитера. Он состоит в основном из водорода и гелия. У газового гиганта нет твердой поверхности, способной в результате трения ослабить бурю, как на Земле. Но с чем связан кровавый цвет супербури? Недавно появилась версия, что ее окрашивают органические вещества талины. Вихрь поднимает их из недр планеты в верхние слои атмосферы. Вещества имеют темно-красный оттенок, а под воздействием солнечных лучей немного светлеют. Однако эта гипотеза не может объяснить, почему пятно иногда совсем бледнеет. Тайну скрывала плотная завеса облаков Юпитера. Впервые космическому аппарату Юнона, который в 2019 году дважды прошел над большим красным пятном, удалось заглянуть за их пелену. Аппарат сделал снимки урагана и во многом помог определить его природу.
Прежде всего оказалось, что большое красное пятно уходит вглубь планеты сильнее, чем считалось ранее. Сверху ураган похож на огромный блин, от которого вихрь воронкой закручивается вниз. А подпирается шторм атмосферными струями, бушующими из глубины в 3000 километров. Что это за странные потоки? Данные космических аппаратов пока дают только одну подсказку. Вверх и вниз струями, скорее всего, перемещается атмосферный газообразный аммиак. А вот что, наверное, самые смелые путешественники увидят внутри бури. Прежде всего, они сразу же столкнутся с ужасной гравитацией. Когда Юнона проходила над большим красным пятном, то ее трясло, как при поездке на автомобиле по дороге со сплошными ямами. Ну а затем придет очередь суператтракциона, с которым не сравнятся самые крутые американские горки. Смельчаков, которые рискнут заглянуть внутрь урагана, ждут немыслимые температурные качели. Сначала их заморозят в криогенной ванне при минус 137 градусов Цельсия, а затем ближе к поверхности прожарит в раскаленной до 227 градусов Цельсия печи. Эта печь, вероятно, прогревает верхние слои атмосферы Юпитера до температуры, близкой к земной. А ведь газовый гигант в 5 раз дальше нас от Солнца. Ученые считают, что на планете есть некая раскаленная область атмосферы. Возможно, она как раз и находится внутри пятна. На другом газовом гиганте Солнечной системы, Сатурне, тоже бушует грандиозная буря. Она выглядит как белый овал и потому названа Большим белым пятном. Это настоящий гигант, который охватывает до 10 тысяч километров. Он возникает каждые 30 лет и затмевает сиянием знаменитые кольца Сатурна, а затем бесследно исчезает как призрак. Недавно ученые с помощью космического аппарата Кассини разгадали тайну постоянной реинкарнации Большого белого пятна. Его рождает огромное облако водяного пара. Оно находится в нижней части атмосферы планеты и перекрывает путь вверх разогретым легким газом, прежде всего водороду и гелию. Однако со временем водяной пар охлаждается и облако становится тяжелее, а водород и гелий разогреваются еще больше, прорывают прослойку из водяного пара и формируют бури. Совсем другая картина по сравнению с Землей. Большая часть энергии, вызывающей ураганы на нашей планете, исходит от Солнца. Но это не подходит для Юпитера и Сатурна, которые вращаются гораздо дальше от звезды, чем Земля. Так что им может давать энергию только внутреннее тепло, и у гигантских планет, как показывают бесконечные бури, его наверняка очень много. Но откуда тогда черпают силы безжизненные и промерзшие насквозь ледяные гиганты? Их бури во многом не уступают тем, что бушуют на газовых гигантах. Voyager 2 НАСА, пролетев мимо Нептуна, сделал снимки 2 гигантских штормов в южном полушарии планеты. Ученые назвали эти явления Большим темным пятном и Темным пятном 2. Но спустя десятилетия снимки космического телескопа Хаббл показали, что бури странным образом исчезли. Затем в 2015 году среди изображений Нептуна, снятых Хабблом, астрономы обнаружили небольшое темное пятно в южном полушарии. С тех пор каждый год ученые наблюдали за планетой и следили за тем, как шторм утихает. В результате удалось многое выяснить об этом процессе. Высотные облака Нептуна состоят из кристаллов метанового льда, которые придают им характерный ярко-белый цвет. Считается, что они парят над штормами, подобно тому, как линзовидные облака покрывают высокие горы на Земле. Изображения Хаббла показали извилистую траекторию темного пятна, которая образовалась между ними. В течение почти 20 часов шторм дрейфовал на запад, двигаясь немного медленнее, чем невероятно быстрые ветры Нептуна. В 2018 году сформировалась новая буря, по размеру близкая к Большому темному пятну. Сначала в регионе образовалось просто несколько небольших белых облаков, а позже на их месте появилось пятно. Все подобные бури отличаются от циклонов, которые мы видим на Земле или Юпитере. Тонкие ленты ветровых потоков Юпитера подобны рельсам, которые удерживают шары для боулинга от падения в желоба. Они придают Большому красному пятну стабильное направление.
На Нептуне ветровые потоки действуют в гораздо более широких диапазонах по всей его территории. В целом на планете было обнаружено 6 штормовых систем. Ученые считают, что бури возникают на Нептуне каждые 4-6 лет и чаще всего длятся 2 года. Последнее исследование открыло новые невероятные особенности этих ураганов. Прежде всего поражает их количество. Астрономы в общей сложности обнаружили более 8000 темных пятен, кружащихся по ледяной планете почти со скоростью звука. Как ветры могут так разогнаться на промороженной планете? Нептун не ждет милости от Солнца, он согревает себя сам. Планета выпускает в 2,61 раза больше излучения, чем получает извне. Ее внутренний источник тепла добавляет более 160% к энергии, которая доходит от Солнца. Этого вполне хватает, чтобы породить самые быстрые бури в звездной системе. Каменистые планеты покрывают несколько иные ураганы. На Марсе это пыльные бури, самое масштабное явление в атмосфере планеты. Они бушуют на площади гораздо большей, чем любой ураган на Земле. Во время одного из таких штормов была потеряна связь с марсоходом Opportunity. Остальные зонды на Красной планете тоже сильно рискуют быть уничтоженными или поврежденными ужасным ветром. Исследования показывают, что причиной этих пыльных бурь является сильный дисбаланс энергии на Марсе. Атмосфера Марса аккумулирует тепло, а потом резко его отдает, и тогда возникают пылевые штормы. Порой они принимают невероятные формы и размеры. Недавно космический телескоп Хаббл наблюдал на Красной планете уникальную бурю. Она состояла минимум из 3 полос облаков, закрученных против часовой стрелки в странную спираль. Внутри нее находилось око бури размером с озеро Байкал. В атмосфере Венеры космические аппараты тоже зафиксировали ураганы над южным и северным полюсами. Наблюдения показали, что венерианские вихри постоянно разваливаются на куски, а затем вновь образуют единую структуру. Все происходит с интервалом примерно в 2 дня. То есть странные бури Венеры никогда не исчезают полностью, но постоянно эволюционируют и меняют форму. Порой они просто ужасают своей мощью. Так один из ураганов над Южным полюсом достиг размера Европы, что в 4 раза больше любой бури на Земле. Высотой он превышал 20 километров. Это в 2 раза выше горы Эверест. Что сделал бы с нами такой ураган? Сбил с ног? Бесконечно крутил по полюсу горячей планеты? Если бы мы оказались в таком месте, то рисковали просто сойти с ума. Но только от удивления, потому что вместо ударов стихии ощутили бы странную тишину. Ни ветра, ни капель дождя. Разве что холодок пробежал бы по спине от такой мистики. На самом деле здесь нет ничего сверхъестественного, просто буря превратилась бы в невидимку, пока спускалась с пьедестала. Такие штормы обычно зарождаются на высоте более 40 километров над поверхностью планеты. Благодаря адскому жару Венеры они успевают снизиться только до высоты 35 километров, после чего испаряются. А вот на Титане, крупнейшем спутнике Сатурна, все наоборот. Во время бури вы почувствуете каждую каплю его метанового дождя. Луна обладает плотной атмосферой, состоящей из азота с небольшой примесью метана. Ее поверхность покрывают метановые реки и озера, окруженные величественными горами и дюнами. Моделирование ветров на поверхности Титана показало, что там нередко возникают ужасные метановые бури. Во время них метан иногда выпадает в виде дождя. Подобные осадки на холодной Луне проливаются очень медленно из-за низкой гравитации и густой дымки. Капли не сливаются в единый поток. Так что на Титане фраза «льет как из ведра» приобретает специфическое значение. Но это еще не все сюрпризы от этих удивительных ливней. Попав под какой-нибудь из них, вы рискуете испачкаться как трубочист. Последние исследования показали, что в результате разложения метана в верхних слоях атмосферы образовалась странная сажа. Значит, бури были настолько интенсивными, что проливали дождь из сажи на поверхность спутника. Так что лучше отправимся подальше от этих грязных бурь за пределы Солнечной системы. Астрономы уже обозначили для нас нужные точки маршрута,
обнаружив на некоторых экзопланетах ураганные ветры необычной силы. На HD 80606b в созвездии Большой Медведицы мы рискуем сразу же попасть в безумный ураган. Все дело в экстремальном способе вращения экзопланеты вокруг своей звезды. HD 80606b, которая имеет размер примерно с Юпитер, а массу в 4 раза больше, обладает очень вытянутой орбитой, как у кометы. Год в том мире длится 111 земных суток. Экзопланета максимально удаляется от звезды на 125 миллионов километров, а затем приближается на 4,5 миллиона километров. То есть она подходит к светилу более чем в 13 раз ближе, чем Меркурий к Солнцу, и тогда попадает в настоящий ад. Звезда HD 80606 – желтый карлик, как и Солнце. Он раскален более чем до 5700 градусов Цельсия и даже при максимальном отдалении от себя разогревает планету до 527 градусов. А рядом со светилом температура в том мире подскакивает до невероятной отметки в 1227 градусов. К тому же в течение 6 земных часов звезда захватывает экзопланету своей гравитацией, раскручивая подобно камню в праще. Затем со страшной силой выстреливает ее на эллиптическую орбиту. Температурный скачок в совокупности с резким ускорением провоцирует жуткий ураган, который несется с горячего полушария на холодное. Скорость ветра может превышать 4 км в секунду. Это намного больше скорости звука. К тому же вращение HD 80606 вокруг собственной оси закручивает ветры в гигантские смерчи. Вы могли бы уцелеть на планете в самом прочном жаростойком скафандре, но вряд ли при такой буре удержитесь на ногах. Вас просто сдует в космос, как песчинку. Подсчитано, что уже при порывах 54 метра в секунду человек начинает скользить по земле, а затем быстро переворачивается и катится, подгоняемый ураганом. Впрочем, по словам исследователей, ветер резко ослабевает при удалении HD 80606 от светила и ее охлаждении. Не менее ветреная погода еще на одном газовом гиганте HD 209-458b. Он относится к так называемым горячим Юпитерам и находится в созвездии Пегаса на расстоянии 150 световых лет от Земли. Временами планета подходит почти вплотную, примерно на 0,05 астрономической единицы к своей звезде, желтому карлику. HD 209-458b всегда повернута к светилу одной стороной, которая нагревается примерно до 1000 градусов. Температура на ее неосвещенном полушарии на несколько сотен градусов меньше. На Земле значительные температурные качели приводят к появлению сильных бурь. То же самое, как выяснили астрономы Лейденской обсерватории, происходит и на HD 209-458b. Скорость ветра на экзопланете составляет около 2 км в секунду. WASP-76b тоже газовый гигант, который находится в созвездии Рыбы. Его масса немного меньше, чем у Юпитера. Планета находится по космическим меркам почти по соседству с нами, на расстоянии 390 световых лет от Земли. Она в одиночку вращается вокруг звезды WASP-76, желто-белого карлика, массивнее и горячее Солнца. Раскаленное светило превращает близкую к нему экзопланету в настоящий ад. Расчеты показали, что на поверхности газового гиганта от жары испаряются и превращаются в газы все металлы. И все же вас кое-что наверняка порадует, когда мы попадем во время нашего путешествия на WASP-76b. Из-за близости к звезде полный оборот планеты по орбите длится всего 1,8 земных дня. Так что Новый год там наступает буквально через сутки. Только вместо холодных снежинок, как на Земле, вам на голову в праздник будут падать капли расплавленного железа. С помощью компьютерного моделирования ученые выяснили, что превращает WASP-76b в подобие плавильной печи. Атмосфера экзопланеты состоит из плотного слоя облаков, но совсем не таких, как на Земле. Вместо водяного пара эти облака сотканы из оксида алюминия, железа и магния. Позже астрономы нашли в них еще и ионизированный кальций. Наличие большого количества этого вещества может свидетельствовать о сильных ветрах в атмосфере.
Ученые предполагают, что эти ветры нередко перерастают в настоящие бури, при этом на дневной стороне нет облаков, зато в атмосфере много паров атомарного железа. Во время ураганов эти пары переносятся на более прохладное ночное полушарие планеты, которое всегда повернуто к звезде одной стороной. Там происходит их конденсация и образуются облака из капель железа. В дальнейшем они выпадают на ВАСП-76b в виде железных дождей. Астрономы продолжают изучать свойства этого невероятного мира. Близость к Земле и небольшие размеры облегчают его исследования. Ученые надеются на помощь будущих инструментов с высоким разрешением, таких как спектрометр XIFU европейской миссии Атена. Он позволит усовершенствовать метод прямого обнаружения звездных бурь в рентгеновских лучах. Тогда можно будет найти новые миры, где бушуют свирепые, но удивительные ураганы. Это даст ученым возможность расширить знания о наиболее ветреных экзопланетах, их формировании и развитии. Не менее важно больше узнать о зарождении бурь на звездах, в черных дырах, галактиках. Как мы выяснили, потоки заряженных частиц способны влиять на процессы, происходящие во Вселенной, разрушать облака, изменять атмосферу планет или, выступив в роли непревзойденных космических дизайнеров, украшать небо живописными структурами из газа и пыли. Так что нас ждут захватывающие снимки внеземных ураганов и их воздействия на окружающую среду. И, конечно, мы не сможем отказаться от космических путешествий по вновь открытым, неспокойным, полным загадочных бурь мирам.